После того, как акушер забрал новорожденного ребенка Маргарет, он был потрясен и вскрикнул, услышав, как новорожденный произнес одно слово. Но этот шок побудил его сделать то, что в конечном итоге спасло жизнь ребенка. Маргарет и ее муж Макс были вне себя от радости, когда после многих недель ожидания у нее, наконец, начались схватки. Роды были долгими и болезненными, но когда они смогли обнять своего маленького мальчика, они почувствовали себя самыми счастливыми людьми на планете. Затем врач отвел ее новорожденных сыновей в соседнюю комнату для осмотра. Он был квалифицированным специалистом, который выполнял рутинную работу, которую делал тысячи раз до этого, и они чувствовали, что им не о чем беспокоиться. Тем не менее, Макс настоял на том, чтобы последовать за ним. Он ожидал, что доктор Уильям встретит шквал возражений, но акушер просто кивнул, а затем проигнорировал его, сосредоточив все свое внимание на двух младенцах, прежде чем, подняв одного из них и приблизив к нему лицо, внезапно вскрикнул. Медсестры повернулись к нему, пораженные и сбитые с толку, и спросили, что случилось, но доктор полностью проигнорировал их. Он нахмурился и посмотрел на ребенка более внимательно, казалось, прислушиваясь к чему-то, что мог слышать только он. Затем он снова посмотрел на ребенка, как будто подбивал его на что-то. Существует ряд тестов, которые акушеры, такие как доктор Уильям, проводят при каждых родах, чтобы оценить, насколько хорошо ребенок способен функционировать независимо от материнской утробы. В случае осложнений ребенка могут перевести в инкубатор или специальное отделение для новорожденных. До того, как дети Маргарет были выношены в положенный срок, их шансы на то, что они будут в достаточно хорошей форме, чтобы их выписали домой вместе с родителями, были выше среднего. Но доктор Уильям изучал этих младенцев. Он неожиданно потребовал дополнительных анализов. Макс сразу же набросился на него, требуя объяснить, что это значит. Доктор Уильям проигнорировал его. Макс видел, как он брал образец крови у каждого из младенцев. Конечно, это не могло быть частью процедуры. Доктор нахмурился еще сильнее, когда ввел каждый образец крови в устройство и изучил результаты. Затем он снова посмотрел на младенцев. Доктор Уильям, казалось, был чем-то потрясен. Я слышал, как он что-то бормотал. Я уверен, что слышал, как он это говорил. Он, казалось, был в бреду, и обеспокоенная медсестра спросила его, что случилось. Макс почувствовал, как кровь застыла у него в жилах, когда доктор сказал: «Я слышал, как этот ребенок что-то сказал мне. Это невозможно. Должно быть, мне показалось. Но это прозвучало как «помогите». И если бы он этого не сказал...» Макс удержался, схватившись за ближайший шкаф. Что он имел в виду? Были ли его дети больны? Если бы после всех этих усилий с ее малышами что-то случилось, Маргарет была бы в отчаянии. Макс не знал, что делать. Он отчаянно хотел узнать результаты анализов, которые, по словам медсестер, могли занять несколько часов. Но с другой стороны, Маргарет, должно быть, беспокоилась и очень хотела снова взять на руки своих близнецов. Как он мог объяснить ей эту душераздирающую ситуацию? Одна из медсестер заверила его, что они сделают все, что в их силах, чтобы у младенцев было все необходимое. Когда Макс вернулся к Маргарет, он застал ее сидящей в постели, вполне в сознании после напряженных родов двух младенцев, но в то же время озадаченной тем, почему медсестры так долго не возвращались с близнецами. Марк рассказал ей обо всем, что он видел и слышал, но, к сожалению, это нисколько ее не успокоило. Пока они ждали в палате Маргарет, минуты тянулись медленно. Наконец кто-то появился, и, к их удивлению, это был сам доктор Уильям. Но доктор выглядел совсем не так, как на их предыдущих приемах, где он казался уверенным и, возможно, немного высокомерным в своей компетентности. Все началось с того, что однажды утром Маргарет проснулась с невыносимой болью в животе. Она была убеждена, что с ее беременностью что-то пошло не так, и поскольку у нее были близнецы, это вполне могло быть так. Макс почувствовал знакомое чувство бессилия, что все это будет переживать отец, и приготовился отвезти свою потрясенную жену к акушеру.
Было трудно найти парковку у больницы, где у Уильяма были свои кабинеты для консультаций, поэтому Макс оставил Маргарет в приемном покое, убедившись, что она чувствует себя достаточно хорошо, чтобы дойти туда самостоятельно. Добравшись до кабинетов для консультаций, которые находились на 2-м этаже, Маргарет обнаружила, что приемная заполнена ожидающими пациентами. У всех ли в этом городе родились дети? Казалось, что так оно и есть. Маргарет подошла к администратору. «Как у вас дела, Маргарет?» — спросила женщина. «Вы, должно быть, с нетерпением ждете появления этих 2 маленьких негодяев. Ты должна родить в следующем месяце, если я не ошибаюсь». «Верно», — сказала Маргарет. 11-го или около того. Но я думаю, что-то не так. Я чувствую себя ужасно. И у меня спазмы в животе, которые никак не проходят. Я была бы вам очень признательна, если бы вы смогли меня принять». «Давайте посмотрим», — сказала администратор. «Это будет сложно. Сегодня рано утром у нас была не одна, а 2 незапланированные доставки, и все наши встречи затянулись». Маргарет пожала плечами и сказала, что подождет. На мгновение показалось, что там даже не будет свободного стула, но затем пригласили другую женщину, и Маргарет была благодарна за возможность снять нагрузку со своих страдающих ног. Слова секретарши все еще звучали у нее в голове, и она подумала, не могут ли ее малыши появиться на свет раньше срока. Это могло бы немного облегчить ее нынешнее состояние. Когда Макс наконец появился в приемной, Маргарет все еще мечтала о возможности раннего материнства. Он был рад не больше своей жены, когда увидел, насколько занята доктор Уильям, но учитывая, как сильно она волновалась из-за внезапного приступа боли, который она испытала, он согласился, что им необходимо докопаться до сути этого недуга. Они прождали почти 2 часа, прежде чем акушеру Маргарет, доктору Уильяму, наконец удалось протиснуться к ней, но она сразу заметила, что на протяжении всей консультации он казался рассеянным. Он положил руку ей на живот и несколько мгновений слушал через стетоскоп, прежде чем сказать: «Кажется, все в порядке». Уильям был настолько здоров, что Маргарет поколебалась, прежде чем спросить: «Ты уверен?» «Да», — ответил он. «Конечно, я здоров. Ты что-нибудь ел?» «Наверное, дело в этом. Некоторые женщины становятся более восприимчивыми к пищевым отравлениям во время беременности». «Не думаю, что я что-то ела», — запротестовала Маргарет. Доктор Уильям прервал ее. «Стресс тоже может быть фактором. После всех этих трудностей с беременностью вы, вероятно, сильно переживаете. Постарайся расслабиться, моя дорогая. Постарайся как следует отдохнуть. Все будет хорошо». Это правда, что она потратила целых 3 года, пытаясь забеременеть, но за это время она определенно не сошла с ума. Она не выдумала свои симптомы, так почему же он так быстро ее уволил? Маргарет увидела полупустую чашку кофе, стоявшую на его столе. На столе также лежал недоеденный бутерброд, частично прикрытый салфеткой. Она поняла, что он, должно быть, обедал. На мгновение ей стало стыдно за то, что она потревожила его. С другой стороны, она беспокоилась о своих детях. И то, что он ей сказал, было настолько общим и неконкретным, что она не могла полностью избавиться от мысли, что он пытается избавиться от нее. Бесцеремонное отношение доктора Уильямса и то, как он игнорировал ее симптомы и страхи, заставили Маргарет почувствовать себя несколько неуютно. Он был очень известным акушером в их городе, это правда, и несколько коллег и друзей Маргарет высоко отзывались о нем. Но ее собственная консультация с этим человеком не принесла ей удовлетворения. Это никоим образом не помогло Маргарет, и она не решалась снова появляться в его доме, когда у нее начались боли в животе. В течение следующих нескольких лет она перепробовала все, чтобы справиться с болью. Она старалась есть только легкую, безвредную пищу. Она пила травяной чай и пробовала записывать музыку в стиле ambient, медитировать, все что угодно, лишь бы оставаться как можно более расслабленной и ненапряженной. Ничего не помогало. Мысль о возвращении в переполненную приемную доктора Уильямса тоже не приносила ей облегчения. Но когда она больше не могла выносить непрекращающуюся боль, она снова позвонила в его клинику.
Он прописал Маргарет обезболивающее, которое в данных обстоятельствах было бы для нее безопасным, но кроме этого не дал никаких практических советов или ободрения. И снова доктор Уильям напомнил Маргарет, что причиной продолжающегося дискомфорта, скорее всего, был стресс, который она испытывала, когда впервые ждала двойню. Положив трубку, Маргарет почувствовала, что вот-вот расплачется. Действительно ли она причиняла себе боль, просто будучи слишком напряженной? Неужели он считал ее человеком, который слишком чувствителен, чтобы справиться с чем-либо? В тот вечер она поделилась своими опасениями с Максом, который отнесся к этому значительно более сочувственно, хотя, конечно, он не был врачом. Ее. Они обсудили возможность обращения к другому акушеру за консультацией, но в конце концов Макс выписал рецепт на обезболивающее, и это помогло ей немного лучше справляться с болями в животе. Но как раз в тот момент, когда им показалось, что все идет немного лучше, возникло новое осложнение. Срок родов Маргарет, 11 число, прошел без малейшего волнения, и, что более важно, близнецы не подали никаких признаков того, что они готовы выйти из утробы. Работа. Тот стресс и напряжение, которых она так старалась избежать, снова овладели ею. Что, если что-то не так? 12-й месяц прошел, а детей по-прежнему не было. Прошла неделя, за ней другая. Маргарет чувствовала себя неуютно, но схваток не было, что указывало на то, что ее мучения наконец подошли к концу. Отчаявшись, пара начала искать способы вызвать роды. Маргарет пробовала различные виды деятельности, а иногда и Макс помогал ей. «Помогите». К счастью, их усилия окупились, и вскоре она почувствовала первые схватки. Из-за долгожданных родовых схваток, которые заставили всех начать действовать, времени было в обрез. Макс и Маргарет запрыгнули в машину. Каждый красный сигнал светофора, который они проезжали, сменялся зеленым целую вечность. В больнице Маргарет была госпитализирована и сразу же отправлена в родильное отделение. Макс последовал за ней по пятам. Медсестры с большим профессионализмом подготовили будущую мать к родам, но тут на ее кровать упала тень акушера. Это был доктор Уильям. К тому времени Маргарет испытывала такую сильную боль, что, вероятно, не заметила бы, если бы. Санта-Клаус или пасхальный кролик принимал роды у нее. Но Макс нахмурился. Узнав врача, который был причиной стольких неудобств, боли и неуверенности в себе в последние несколько недель. Максу очень не хотелось доверять этому человеку роды их близнецов. Он поговорил со старшей медсестрой и спокойно поинтересовался возможностью привлечения другого врача для принятия родов. Медсестра выслушала его рассказы с сочувствием, но заверила его, что доктор Уильям действительно был лучшим акушером в больничном отделении. В этот момент, видя, как сильно Маргарет страдала, Макс решил оставить все как есть. Он был рядом с ней и поддерживал ее всеми возможными способами, в то же время внимательно наблюдая за акушером. К счастью, доктор Уильям держался профессионально и, казалось, знал, что делает. Он настроил оборудование и все проверил, разговаривая с Маргарет успокаивающим тоном. Вместе с медсестрой доктор Уильям беседовал с Маргарет на протяжении всего процесса. Боль была мучительной, но первый из двух младенцев находился в правильном положении, и через полчаса он появился на свет. Макс почувствовал уверенность в том, что, возможно, его суждение о докторе Уильяме было преждевременным. Маргарет на мгновение подержала ребенка на руках, и все поздравили ее и Макса с тем, что они стали родителями, но, к сожалению, они еще не закончили. Самое трудное все еще было впереди. Вторые роды были намного сложнее, и они потребовали от Маргарет полной выдержки и решимости. Маргарет ушла рожать. Она смутно слышала, как доктор Уильям, медсестра или Макс говорят ей, чтобы она держалась, или была сильной, или продолжала тужиться, или еще раз тужилась. Она так устала, она чувствовала себя такой измученной, и этого было недостаточно, еще нет. Она должна была продолжать, пока, наконец, не родился второй ребенок. «Теперь я знаю, почему это называют родами», — подумала она, когда ей на руки положили второго ребенка.
руки. Маргарет почувствовала прилив тепла, когда посмотрела на его крошечное личико. Ее драгоценный малыш. Новоиспеченной маме разрешили подержать второго ребенка всего несколько мгновений, прежде чем его тоже забрали. Но она не возражала. Ей нужно было отдохнуть. Но пока она предавалась мирному отдыху, ее муж Макс с беспокойством наблюдал, как уводят младенцев. Он побежал за медсестрой и умолял ее разрешить ему присутствовать при обследовании его детей на предмет их основных жизненных признаков и реакций. Медсестра была достаточно дружелюбна, но твердо объяснила ему, что это нестандартная процедура. Макс умолял ее, рассказывая обо всем, что произошло за последние месяцы. К его огромному облегчению она согласилась. И вот так он оказался свидетелем самых шокирующих моментов своей жизни. Доктор, казалось, был убежден, что с ним разговаривал один из его новорожденных детей. Нет, на самом деле он просил их о помощи. И теперь, когда доктор вернулся в их палату, он выглядел неуверенным в себе, а когда заговорил с ними, то заикался. Он извинился за задержку, а также за ту ужасную ошибку, которую совершил раньше, не приняв всерьез жалобы Маргит. Как выяснилось, их близнецы подхватили инфекцию в утробе матери. Если бы он не провел те анализы, это могло бы остаться незамеченным, что могло бы привести к трагическим последствиям. Скорее всего, боли, испытываемые Маргит месяцами ранее, также были связаны с этой инфекцией. К счастью, инфекция поддавалась лечению. То, что доктор объяснил Маргарет и Максу, было, мягко говоря, тревожным. Неонатальные инфекции могут быть чрезвычайно опасны для долгосрочных перспектив здоровья ребенка, но они также могут вызывать задержки в развитии, потенциально опасные изменения в составе плаценты, которая питает ребенка в утробе матери, вызывая дефицит питательных веществ, а также передачу кислорода. Известно, что во многих случаях это приводит к выкидышам или врожденным дефектам. Пока ребенок находится в утробе матери, баланс между иммунной системой матери и ребенка может быть очень и очень хрупким, и скрининговые тесты для выявления таких проблем еще не являются стандартной процедурой. Даже лечение таких инфекций все еще в значительной степени экспериментальное. Однако неспособность выявить проблемы в первые несколько дней после рождения также могла привести к катастрофическим, даже смертельным последствиям. В тот странный момент, когда ребенок, казалось, заговорил с доктором Уильямом, акушер провел важные скрининговые тесты, которые привели к обнаружению заболевания. Он знал, что ребенок на самом деле не просил их о помощи, но был рад, что его болтовня прозвучала как настоящее слово, потому что это побудило его провести эти тесты. Обоих близнецов перевели в специальное неонатальное отделение, где ухаживают за младенцами из группы риска. Им был назначен курс антибиотиков, подходящих для новорожденных, и, к счастью, оба хорошо переносили лечение. Повторный анализ подтвердил, что инфекция прошла. Через 6 месяцев малыши были, наконец, вне опасности, и их гордым родителям